то пирожки получаются нереально вкусными. Делюсь рецептом. Для начала готовим начинку. Первое добавляем обжаренный лук, солим и перчим по вкусу. Перемешиваем. Теперь приготовим тесто. Муку добавляем кефир, соду и соль. Замешиваем мягкое тесто, которое не липнет к рукам. Далее раскатываем тесто и вырезаем кружочки. Накладываем начинку и лепим, как показано на видео. Друзья, жарить пирожки важно в большом количестве масла. Благодаря этому они будут сухими и воздушными. Мои хорошие, пусть каждый из вас готовит для любимых людей с любовью. Всем приятного аппетита!